штандарты фронтов. Всех 10 фронтов, громивших врага от Баренцева моря до Черного, и 150 боевых знамен. Они как бы представляют сегодня все прославленные полки и дивизии, всю героическую Красную армию. Боевые знамена сопровождает рота почетного караула. Она представляет 3 рода войск: армию, авиацию и военно-морской флот. На Красной площади колонна героев Советского Союза. Нет среди героев и 2 одинаковых судеб, но есть одно общее. Каждый из них совершил подвиг. Они всегда были впереди, там, где труднее, там, где нужно было первым подняться в атаку. Если бы можно было собрать всех героев Советского Союза на этот праздник, то их здесь оказалось бы более 11 600. Перед мавзолеем полные кавалеры солдатских орденов славы. За всю войну ими стали около 2500 воинов. Отвага солдата, даже самый совершенный замысел военачальника, остался бы только замыслом. Не будь на поле боя солдат, стойкость и отвага которых под стать смелой мысли полководца, солдат, способных пройти сквозь пули. На Красной площади участники Парада Победы 1945 года. Конечно, годы берут свое, но посмотрите, идут они с достоинством, не забыли строевого шага ветераны. Идут те, кто отстоял Москву, Ленинград, Сталинград, кто освободил нашу землю, города Европы, кто штурмовал Берлин. Идет колонна ветеранов войска польского. Ее возглавляет участник Парада Победы 1945 года генерал дивизии Зигмунд Кущер. Свое боевое крещение воины 1-й польской дивизии имени Костюшка получили в октябре 43-го под Ленина, в Белоруссии. На площади колонна ветеранов Чехословацкой народной армии. Ее ведет генерал-лейтенант Ярослав Дочкал. Чехословацкий отдельный батальон под командованием подполковника Людвига Свободы, сформированный на территории СССР, свой боевой путь начал у Соколова в марте 1943 года. Идут советские партизаны и подпольщики. Впереди знамя партизанского соединения, которым командовал дважды Герой Советского Союза Алексей Федорович Федоров. От мала до велика поднялись на борьбу с фашистскими оккупантами советские люди. На всей временно захваченной врагом территории шла священная народная война. Идут труженики тыла времен Великой Отечественной. Над колонной развивается знамя трудовой славы. Идут люди, которые самоотверженным трудом выиграли битву за металл, хлеб, топливо и сырье, за создание оружия победы. На Красной площади сводный полк воинов-освободителей, солдат Великой Отечественной. Форма одежды у них та же, что была в годы войны. В руках знаменитые безотказные ППШ, автоматы конструкции Шпагина. Советский солдат. Он выстоял, потому что оказался душевно крепче и выше захватчиков. В своем сердце нес он чувство жизни. Это была победа советского человека, истоки которой в октябре 17-го. На Красной площади наследники боевой славы фронтовиков, наследники